2015 лет. Упи. Нет, мне не 2015. Я не помню, я не помню. Эй, Эль, Что ты там застрял? Идем скорее. А все, я не знаю, Всем привет, это вот с елочкой пришла. Ну-ка, Блин, ты куда? А, о, привет, мать Прости, а что это в нашем студии происходит? Эм, ну, э, ну, вообще-то, сериал что это что? Э, с какого хрена у нас на Новый сериал? Ну, в честь 25 подписчиков и Нового года. Ты знаешь, то, что у нас со студией полный бардак, э -э, ну но... это надо для съемки. Съемки когда будут в новом году. Так с фиги ты их разводишь сейчас, когда еще Бу... Новый год не наступил. Сейчас вообще ноябрь. Э -э, но я в курсе, но ты понимаешь, что это так красиво стало? быстро наводи здесь порядок. Вообще-то я тут заместитель директора, так что о -о, поаккуратнее. Ёлка, я ее тут тащила три дня, ты, а ты, так не обращаешься, тем более я притащила овечку. А, овечку. А о, вот у нее же день рождения. Угу. Правильно мыслишь, Булька. Ребят, эм, такой нежданчик, а, сериальчика пока не будет. А, и, и, обсудим потом чуть позже, потому что у нас сейчас Новый год. А, так может быть мы поможем? А, ну не знаю, вы рабочая сила, вы как-то не должны помогать. Пусть помогает, это же еще одна новая рабочая сила. Ну ладно, только без проблем, быстро. Все ли дело? Слышь ты, джентльмен, удачи. Я с тобой. Да не в этом смысле, тебе. Меня поняли, блин. Ладно, давайте разделяться и убирать комнату. Уже поздно. Овечка выйдет. Ты, ребят, я... Что это за бандель? Меня вообще-то... У меня вообще-то... Маленькая вот подсказочки. У меня вообще-то через месяц день рождения. Так что... так что, все. Почему ты вечно падаешь? Ну, почему ты вечно падаешь? Ну почему? На это крепость, пожалуйста. Наверное, Павла не будет за это насчитываться. но пожалуйста, извини. Разложен? Его, да. а, блин, мне три минуты осталось. Нет, две. Да, короче, давайте выбирать. Я вернусь сюда, когда тут не будет свинарника. Распределись и пошли, давайте, давайте. Ладно, пока не будут готовиться, мы пойдем за новогодним мострением. Куда? На канал Песня Стелы, где производится сюжет. Пошли. И также отправительный путь э, свечей. Все, пошли. Тетенька, ну пожалуйста, не ну, отдайте посылочки. Отстань, малявка, я хочу. Тетенька, ну пожалуйста, это ради маленьких деток, которые ждут посылки от меня. Отстань, мелкий. Ну что следовало ожидать от Почты России? а мне в очереди стоит. Пойдем уже. Эй, это возмутительно. Куда вы вперед очереди лезете? Да, вообще-то я и жду своего подарочка от папочки. извините, граждане, но мы заведуем это почту. Да, звоните. Мы всегда заведуем. Почта России всегда с вами. Это аномальная зона. Не ходите сюда. с чего ждешь? Пока тетя отдаст мне бумажки, письма, детей со всего света. Видимо, это случится не скоро. Знаешь, малышка, как мне Я уже все испробовала. Да, ну такого пол. У тебя возможности не было использовать. Смотри и учись. Стопай! Ты Вы совсем офигели уже. О, уж представители почты. Примите быстро, идите отсюда, пожалуйста. И свечка у вас кстати, Классная. Спасибо, мы стараемся для интерьера. Для Пожалуйста, пожалуйста. Не забирайте меня в тюрьму. Нет, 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 ну что, отдать этому малыш посуду. Или иначе он Малыш, сейчас я приду. Я со склада. Я со склада на склад. Спасибо. Когда мы уходили, здесь было намного грязнее. праздничком. Ой, ой, извиняюсь. Как вы все так быстро убрали? Я у тебя спрашиваю, как вы это убрали? Ради мы готовы на все. Здесь скоро речка идет. Спасибо большое! С Новым годом, дорогая! И вас, конечно же, всех с Новым годом. Поздравляю! И от души, от канала Песна Стейл, я вам желаю много счастья и здоровья. Всем пока! До встречи в Новом году!